саженцы розы Perennial Blue относятся к морозоустойчивым сортам. Также они обладают высокой устойчивостью перед вредителями и болезнями. Высаживают их на солнечные участки, защищенные от ветров. Почву для саженцев розы Perennial Blue выбирают плодородную. Время посадки – весна или осень. Крупномеры розы Perennial Blue высоту достигают от 250 до 300 см. Ширину кустик до 200 см. Цветочки очень маленькие, диаметром до 4 см, имеют махровую структуру и пурпурно-фиолетовый оттенок. Аромат приятный, насыщенный. Используют этот сорт для вертикального озеленения. Роза плетистая Perennial Blue – это кустарники высотой от 250 до 300 см с типом роста, высокорослый, диаметром 200 см. Цветет растение в месяц июль, август, сентябрь, октябрь. Аромат у цветов сильный, окраска цветка пурпурно-фиолетовый. Размер цветка этого прекрасного растения достигает от 3 до 4 см. Летом листва зеленая, осенью листва зеленая. В качестве места выращивания прекрасно подходит открытый грунт. Розу плетистую Perennial Blue создал Marina K. Годом создания растений считается 2003. Растение заслуженно завоевало следующие награды: серебряная медаль в Баден-Бадене 2006 год. Вы можете купить это растение в нашем интернет-магазине всесорта.ру. У нас огромный ассортимент семян, луковиц, рассады, саженцев и крупномеров. Доставка по всей России и СНГ. Для заказа перейдите по ссылке, которая находится под этим видеороликом, в описании. Лайкайте наше видео и подписывайтесь на наш канал, чтобы раньше всех узнавать про новинки российской и зарубежной селекции.